Сегодня буду ставить дорожные борты. Вот они вот такие вот. Ну и покажу, как я это делаю. Сами борты у нас дорожные идут 30 сантиметров высотой. Здесь толщина 15 сантиметров и длина метр. По весу они 100 килограмм плюс-минус. Может 98, может 102, там по-разному бывает. Ну, начнем с разбивки. Разбивка уже у меня там шнуркой натянута. Сейчас выкопаю траншею, покажу, сколько там глубиной копать траншею. Ну и весь процесс укладки покажу. Ну так вот, нитка у меня уже натянута. Траншею нам надо вырезать глубиной 36 сантиметров. Сам борт у нас высотой 30 сантиметров. Ну и минимум 6 на бетон. Можно и глубже, там бесконечно. На данный момент у нас тут траншея сантиметров там 22. То есть надо еще углубиться на сантиметров 15. Ну и шириной траншея должна быть от нитки. Ну, мы ставим борт по этой стороне, а у нас 15. Плюс 10 добавим сюда на обойму и 10 сюда на обойму. То есть получается 35 сантиметров должна быть траншея. От нитки сюда будет 25 и сюда 10. Так, ну траншею я выкопал. Получается вот у нас 35, где-то 36 сантиметров. Ну, в ширину тоже достаточно. Вот тут получается до конца 23, ну и тут десятки. Ну, чтобы на замок. Сейчас буду готовить бетон и равнять подушку бетонную. Бетон буду насыпать, получается, на сбор 30 сантиметров, я буду делать 29 сантиметров от начала бетона до нитки. Пойду мешать бетон. Вихрь! Бетономешалка вихрь. Жена говорит, что это Швейцария. По-моему, в Швейцарии нет слова вихрь. Сейчас мы равняем 29 сантиметров до нитки. Громче только говори. Уголочек, кельмочка и равняем. Художники обычно это делают лопаточкой, у них меточки на ручках. Но у нас тут объемы небольшие. Будем устанавливать борты. Для этого нам понадобится ремешочек, поясочек. А то мало ли. Где-нибудь что-нибудь хрустнет. Помню, уже 100 килограмм. Ну, в принципе, они сами сейчас сюда дойдут. Тут главное закомандовать нормально. С этим даже ребенок справится. Если сильный ребенок. У нас плитка будет с этой стороны, поэтому острой стороной будем сюда, а полукруглой туда. Ну, тут надо уже поднатужиться и штаны подтянуть. Так. Сейчас по ниточке выравниваем молоточком. Тут пока рукавом подтянем. Да. Здесь уже пойдет тротуарный. Так, если подготовку бетона сделали максимально точно, то
Потом очень легко обсаживать. Так, 2 раза ударим. Ну или 22 там, это не важно. Ну, вот, уровень. И тут уровень. А тут уже опять уровень. Нормалдос. Еще нам надо первый борт проверить по заваленности маленьким уровнем. То он может быть наклонен, потом, если сильно его завернуть, то плитка может не встать. Ну, уровень. Дорожные борты ставить немножко легче, они ровнее, тротуарные, гуляют как детские. А тут надежно. Могут быть отклонения по ниточке, там плюс-минус на пару миллиметров. Это хорошо, общая картина не изменится, но надо стараться быть ровным. Просто бывает, что типа вообще невозможно обсадить, и там не хватает пару миллиметров, там миллиметрика, так это уже не стоит сильно заморачиваться. В идеале, конечно, чтобы все было классно, но отклонения допускаются. Это же дорожное строительство. Идем за вторым. Тут где-то 4 влезет, наверное. Здесь чуть-чуть плохо подготовим. Ну, типа бетона много дал. И вот, ну, дорожный обсадить на сантиметра 2 это очень сложно. Надо вынимать и подчесывать бетон, дальше ставить. Так. Ну и на этих моментах очень грустно становится, и можно залипнуть на часик, обдумывая стратегии разные. Ну, тут думай, не думай, надо, короче, попробовать сначала так. Но это не всегда так получается, так наклонить и поставить. Потому что где-то там еще забивается. В итоге, в конце концов, чаще всего приходится доставать. А здесь повезло. Здесь еще забыл торец отбить немножко краешек. Если бы я его отбил, я мог бы просто толкнуть и сошлось бы там. Вот я его остановил сразу, типа далековато. Сейчас мне надо подвинуть. Если бы я вот тут этот уголочек отколол бы, я бы просто пододвинул бы. И из-за того, что я забыл, я буду двигать, и вот тут вал бетона образуется и не даст мне его подвинуть. Придется приподнимать и вот накидывать. В следующий раз надо не забыть отколоть. Ну, вот тут между бортами образовался такой зазорчик. Это нормальный зазорчик. И не стоит на него обращать внимание. Тут снизу они уже сошлись. А из-за того, что, получается, борты не идеально ровные, тут зазорчик. Ну и это будет еще и технологический зазорчик, когда будет земля гулять, чтобы они не полопали здесь. Так, ну в этот раз я уже открыл уголочек. Чтобы, если нам будет зазор, я его просто мог толкнуть. И бетон нам не мешал. Это все равно потом спрячется в обойму, а мне упростит жизнь. И получается, я буду толкать, и бетон туда спрячется. И надо будет приподнимать, потому что приподнять этот борт, конечно, тоже испытание. Ну, можно на тележке возить, но тут, правда, пока его погрузишь, снимешь, то проще уже так. Но если бы было бортов 10 ставить, то я бы уже возил бы. Ну, здесь у нас целый борт не влазит, надо будет обрезать. Этот борт уже на килограмм 10 легче стал, поэтому можно понести на ручках. Получается. Ох, какая пушинка! Ну все, борты установил. Плюс дорожных бортов, что вот они
просто стоят и уже по ним можно танцевать. Надежно. Ремешок уже больше мне не нужен. Осталось только замок еще закидать бетоном и уплотнить. Ну, сейчас еще покажу на всякий случай. Ну и в жаркую погоду лучше сейчас эту обойму засыпать, чем-нибудь, чтобы сильно быстро не высыхало и бетон не терял свою прочность. Готово, конец.